Это кадры из военной кинолетописи. Вот как они аннотированы в учетной карточке архива. Вид центральной улицы города Тима, Курской области. Церковь. Древнейший памятник русского зодчества. Она взорвана немцами при отступлении под натиском частей советской армии. Связисты наводят линию связи в освобожденном городе. Жители города Тима раскапывают трупы немецких захватчиков, похороненные немцами на кладбище героев гражданской войны. Сжигают на кострах трупы фашистских убийц, осквернивших священное для советских граждан место. Сюжет называется «В освобожденном городе Тиме». Кто кого меняет, кто кого сжигает. Как вот вы считаете, ну, вот по фотодокументу, как вы считаете, кто меняет, кого меняет и кого перезахоранивает? Там товарищи говорят, делают ссылку на то, что, мол, это выкапывают наших. А мне думается, что это выбрасывают немецких солдат. Видела как же. Да, в 41-м году. Я прятался в погребе. Да? Вместе с семьей, с матерью. Ну, а потом, когда немцы освободили отсюда, прогнали с Тима, а я пришел сюда. Я видел, как вот тут, где наша площадь, тут, вернее, где захоронены солдаты, вон в парке. Выкапывали это наши немцы и жгли их. Это мне в памяти осталось. Вот, в 41-м году, в декабре месяце. Ну, то и все так, а так. Нет, а где это было, кто там был похоронен и на каком месте? Да вот это все, где памятник Ленина, вот здесь. Где памятник был героем гражданской войны? Да. Героем гражданской войны. Вот на этом месте. Немцы своих солдат закапывали, а потом наши пришли, их выкапывали и сжигали. В парке прямо. И вы видели это, да? Ну а как же. Еще меня подживали наши, понимаешь, иди, мальчик, сюда, но я убежал. Помню, холодно было. Костер большой был. И жгли. Такой неприятный запах. Вот все. А потом вы на фронт пошли? А в 42-м году забрали. А где руку потеряли? Это уже я под Будапештом. В 45-м году. В авиадесантных войсках был. Вот там. 19 апреля 45-го года, перед концом войны. Сейчас уже, видите, свидетелей мало таких. У нас вот здесь собор был, церковь. Ее взорвали немцы. С нашими пленными тоже, понимаете, там. Тоже видел. А что немцы выкапывали, это точно.
И жалеешь. Это точно. Лет мне 16 уже было. Хорошо помню. Дальше-то нашей женщины были, правда? Куда б ни шел, не ехал ты, но здесь остановись. В могиле этой дорогой всем сердцем поклонись. Кем ни был ты, рыбак, шахтер, ученый или пастух, навек запомни, здесь лежит твой самый лучший друг. И для тебя, и для меня он сделал все, что мог. Тебя в бою не пожалел, а родину берег.